Это что за буква Г? Или что? Что это такое? За окурочок. Че? Как у тебя глаз? Показывай. Что у тебя в ухе? Лучше глаз-то, да. Вот ведь мамка о тебе заботится. Покупает тебе, засранцу, капли. Ну, спасибо. Спасибо. Чего от тебя еще ждать? То насрет, то насыт везде, обоссыт все, то начихает. Я понял твое отношение ко мне. Чихал ты на меня. Вот так вот. Жопа грязная. Хоть бы жопу вылезал. Сосранец.